Всем привет! Сегодня у нас очередное видео выходного дня, посвященное сборке компьютера для моей коллежечки. Это видео будет полно съемок с руки при плохом освещении и также чтение текста из головы, а не из сценария. В общем, погнали! Эта сборка будет на основе процессора Ryzen 5 3600. Видеокарты 1650 GTX Super, материночки на 450 чипсете, оперативки 16 гигабайт, две планки по 8 от Ballistic, от Crucial Ballistic, и накопителя от Transcend на 256 гигабайт NVMe. И все это будет в корпусе от Zalman. Корпус называется вот так вот S3. В общем, далее, да, и блок питания. Блок питания у нас Chieftec, самый простой, но он на 700 Вт, и он достаточно качественно спаян со всеми фильтрами. В общем, это все-таки Chieftec, а не какой-то китайский ноунейм. Вот. Почему 700 Вт? Да потому что разница между 600 ваттным и 700 ваттным составляла там порядка $2. И, в общем, взяли этот. И вдобавок к тому планируется апгрейд этой системы в будущем. Поэтому, скорее всего, будет меняться видеокарта в будущем. Поэтому решено было взять блок питания с запасом. Ну, далее у нас последует, наверное, таймлапс по сборке этого компьютера. И после того, как я накачу на него систему, все установлю, ну, сделаем пару тестов, может какие-то игры запилю, посмотрим. Просто так, чтобы было интересно. Так, ну вот и завершилась сборочка. Вот так вот выглядит комп в сборе. Сейчас сниму крышку, покажу внутряху. Вот так это все выглядит внутри.
Ну и что я могу сказать? Корпус этот брать вообще не рекомендую. Слишком тонкий металл, слишком мало места под кабели между материнкой и задней стенкой. Крышка аж выгнулась, пришлось переделывать немножко кабель менеджмент. Потому что в моем корпусе, допустим, там место просто валом, там можно, блин, жить. Долго думал, как поставить дополнительный вентилятор. Ну, потому что все-таки он здесь, я считаю, нужен, тем более видеокарта будет меняться. Пусть лучше уже стоит этот вентилятор, ну, в общем, чтобы хоть как-то циркуляцию, поток направить правильно. Вот, и долго думал, либо посередине, либо здесь, но поставил здесь, потому что, если вы обратили внимание, в таймлапсе там фигурировал кабель, который я проложил отдельно, ну, в кольцо замотал пока временно, потому что здесь будут стоять еще жесткие диски хозяйки, на 100%, и еще, чтобы их тоже охлаждало. В общем, просто диски с данными будут, потому что SSD это только под систему. Мне еще предстоит долгая муторная установка ПО, чтобы это все проверить, потому что компьютер будет уже отдаваться с предустановленной системой. Так, небольшое прямое включение в связи с замечанием, скажем так, по этой материнской плате. Ну, такое большинство есть. В общем, так как это Ryzen, и у нас как бы не старый Ryzen здесь, ну, в общем, я столкнулся с некоторой проблемой BIOS. Сейчас все нормально, но, в общем, как она проявлялась? У меня буквально сразу после подключения, через секунду, там, 2, отпадала мышка. Ну, вообще USB устройство. Ну, мышка в плане, да. Работала только клавиатура, и клавиатура работала очень нестабильно. Если какой-то выбрать пункт в меню, она могла зациклиться и просто зависнуть, BIOS зависала, и в цикле, допустим, меню открывалось и закрывалось. И очень-очень много раз так. И, в общем, ни на какую команду, ни на какую клавишу BIOS не реагировал. Причем, почему я вообще решил обратить на это внимание? Как вы видите, сейчас BIOS обновлен до версии F50. Здесь же F41 была. Да, F41 еще как бы не такая молодая, как все предыдущее. Причем, ну, я попробовал накатить F40. Я еще не знал, какая версия BIOS, но я не обратил внимания на эту менюшку. Просто накатил первую, которая стабильная, это F40. И у меня после первой перезагрузки все прям вообще отлично заработало, устройство USB и все остальное. Получается, что я даунгрейднул BIOS и стал работать лучше. Ну, он, конечно, не идеально работал, у меня все равно тут все тормозило. Вообще вот все, весь UI BIOS, он тормозил. Ну, в итоге, конечно же, я обновился потом, следуя вот этим вот заметкам. Я обновился на F50. Сейчас можно видеть, что здесь F50. И сейчас у меня все отлично. Вот. Ну, дальше продолжу мучиться с этим компьютером. Вот, теперь, наконец-то, я все-таки планирую приступить непосредственно к установке системы. Фух. Итак, как вы видите, закончил я установку софта. Уже новый день прошел, то есть я в ночь работал. Весь софт установил, и пока его гоняю в стресс-тестах, как вы можете заметить, сейчас у меня крутится фурмарк 1650 супер. У меня при комнатной температуре 25 градусов не превысила планку в 70. Что очень хорошо вообще. Моя 1080 так не может. Далее, наверное, вот у меня открыто CPU-Z 2525 попугаев. 2525 попугаев в однопроцессорном потоке. В многопроцессорном потоке у нас получилось 16132 попугая. Это все, вот, напоминаю, на Ryzen 5 3600, 6-ядерный процессор. Вот, у нас здесь память в двухканалке, 2 планки по 8. Так, далее, наверное, я запущу тест AIDA.
тест памяти. И в стресс-тесте кэша и памяти мы получили задержку памяти 75 наносекунд и кэш первого уровня 1 наносекунда и кэш второго уровня 3,2 наносекунды. Я тестирую все в одной версии AIDA 64, она немножко устаревшая, поэтому она не поддерживает данный процессор полностью, поэтому, конечно же, тест будет больше сравнительный, чем показательный. Далее покажу скорость накопителя NVMe Transcend на 256 гигабайт. Все, тест завершился. Ну, конечно, скорость последовательного чтения и записи очень впечатляет. Вот, вы можете наблюдать здесь результаты теста. Далее тест Cinebench. Я уже тестировал этот процессор, ну давайте запущу еще раз. Ну и в Cinebench мы набираем 1500 попугаев. 1536. Отличный результат. В принципе, он повторяем. Далее я покажу, как ведет себя процессор со стоковым кулером под нагрузкой при режиме вентиляторов Silent. То есть, ну, там не автоматическая настройка, а вручную я выставил, чтобы они давали минимум шума. Вот, пусть немножко прогреется, выйдет в ровную линию. Пока я хочу сказать немножко замечаний своих. Прежде всего скажу, что, конечно же, Ryzen топ за свои деньги. Вот, но как владелец Intel, и у меня все мои компьютеры были от Intel, ну, скажу, что мне не нравится у AMD конструкция сокета. Лично не нравится. И все-таки, ну, по моему мнению, AMD комплектует процессоры чуть худшими боксовыми кулерами, чем Intel. Это только мое мнение. Почему хужими? Не в плане теплорассеивания, а в плане шума. Тот же процессорный кулер боксовый от Intel, он шумит, ну, в 2 раза тише. А я их перевидел очень много. А тут что не Ryzen, то у меня всегда просто уши в трубочку сворачиваются от шума боксового кулера. Ну, куда это годится? Он, конечно же, эффективен, но он шумный. Вот, у меня зафиксировалась температура уже давно на отметке 75 градусов, и это очень неплохой результат. И за все время теста, когда я еще подогревал видеокарты, у меня вот по CPU ID монитору можно наблюдать, температура не повысилась, в пике была 84. Неплохой результат, учитывая, что у меня зарезаны обороты кулеров. Перейдем к игрушкам. На тестах у нас будет Control, Metro Exodus и CS-очка, всеми любимая, CSGO. Ну, начнем, наверное, с Control. Настройки графики вы можете видеть здесь. Значит, это 2К разрешение монитора, разрешение рендера тоже 2К, и общая графика высокая, это в среднем положении общее отражение, и MSAA сглаживание отключено вообще. Также отключено зернистость отключена и Motion Blur отключен. Такие высоко-средние настройки у нас получились.
Здесь вполне достигается величина в 30 FPS. «30-35 FPS у нас есть. Если снизить графику еще, то можно получить и 60 FPS, но для меня это в принципе уже мало роли играет. Для меня здесь являются играбельными кинематографические 25 кадров, что уж говорить о 30. Следующая на очереди у нас на тесте игра Metroid Exodus. Настройки графики здесь таковы: разрешение 2К, качество ультра, V-Sync полное, размытие низкое, DirectX, конечно же, 12, Hairworks выключен, детальный Physics выключен, тесселяция выключена, фильтрация текстур полная 16X, коэффициент шейдинга единица. И на таких настройках мы получаем 40 кадров с просадками до 30, 45 вот вполне играбельных кадров. Метро идет как-то так. И следующее на тесте у нас всеми любимая CSGO. В общем, эта игрушечка у нас любит single thread, и на моем компьютере она дает меньше FPS, чем на этом. Здесь, конечно же, single thread просто обзавидуешься. Так, настройки видео у нас все на максимум, конечно же. И единственное, что у нас выключено, это вертикальная синхронизация, специально выключена для того, чтобы получить полный счетчик FPS, для того, чтобы у нас ничто ничем не урезалось. В меню мы получаем стабильные 100 с лишним кадров. И в контре мы выбиваем 150-180 FPS, что даже выше, чем на Xeon. Просто потому, что вы можете видеть по графикам, у нас используется полностью первое ядро. Напоследок, что могу сказать, если кого интересует ценник этой системы на момент апреля 2020 года, то есть, как понятно, это карантин, ценник системы составил около $700. Это уже с учетом повышения цен, что, конечно же, дороговато для такой сборки. Вот. Сборка полностью на новых комплектующих с гарантией совсем. Single thread здесь в задачах разработческих, в задачах всяких там IDE-шек, использования IDE-шек, то есть это программирование, либо там конструирование, еще что-то, здесь процессор будет выигрывать. В принципе, для того компьютер и собирался. Он собирался, конечно же, не для игр. Игры я показываю просто для того, чтобы было какое-то сравнение. Вот и все, в принципе. Спасибо всем, кто смотрел. Вот таким вот это видео получилось. Ничего необычного. Спасибо за внимание. До новых встреч.